Хочу пожелать вам чрезмерного везения. Хотите знать о человеке все? Подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Затылок и шея. Вера в себя. Тот, кто систематически не доверяет другим людям, не может верить в самого себя и регулярно устраивает себе боли в шее. Все верно. Не доверяя другим людям, мы слишком много взваливаем на свои плечи. В итоге все на них и остается, что приводит к жуткой душевной и физической боли. Какая же за... Поставьте лайк, если хотите больше знать о людях и о человеке в целом. Завтра расскажу про зрачки и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, научимся читать людей.